Спасибо вам большое, блин. С Новым годом! С новым счастьем! О май гад, спасибо! Да, не заглажу. Ваши подарочки. А что это? Это прям... Да, все помогает. От лучших шаманов. Ничего себе! Вообще крутяк какой-то. О май гад! Ничего себе! Это у меня передоз. Последняя очередь принимаем. Спасибо. А что там внутри? Можно? Просто конфетки? Да? А? Лучше пожарка реализация. Здравствуйте, девочки. Тебя с потрясающим праздником, днем варенья! Ура! Ее видно? Видно, да. Короче, Наргиз, пока ты там стоишь и что-то готовишься к туру... Мы тебя поздравляем с днем рождения! Но ты не подслушивай! Там какая-то деловая стоишь. Тихо, прощай! Махамата Калики Джай! С днем воплощения, мать! Всех благ, здоровья, благополучия и много-много новой музыки. Будь счастлива! Дорогая, поздравляем тебя с днем рождения, желаем тебе счастья. Конечно, мы рассчитывали встретиться на вечеринке и поесть салатиков в твой день рождения. Да, но не получилось. Вот, зажала ты. Но мы тебя любим, мы надеемся на скорые, так сказать, вечерины,
которую мы будем отмечать, твой день рождения, твою новую программу. Мы ее очень ждем, тебя любим. Вот, твоя Маша. Наргиз, дорогая моя любимая, я поздравляю тебя с днем рождения. И я знаю, что ты настолько цельная, настолько гармоничная, что все у тебя будет хорошо. Я тебя невероятно люблю. Пусть этот день будет невероятным. С днем рождения. Моя дорогая, моя милая Наргиз, я тебя поздравляю с днем рождения и желаю тебе, чтобы все у тебя было то, о чем ты мечтаешь, чтобы реализовывались все твои планы, чтобы дети были здоровы, чтобы внуки были здоровы, чтобы семья была счастливой, чтобы ты была гармонична, счастлива и получала потрясающую любовь от мира. Люблю тебя. С днем рождения. Давай! Посвящается имениннице. Наргиз! Наргиз! Добрый день! Поздравляю! Давай, чтобы у тебя все было вот так! Вот так! Ура! Ура! Все. Ну что, здравствуй, девочка моя. Графиня Лидия Ивановна приветствует тебя. Лидия Ивановна из романа Льва Николаевича Толстого. Анна Каренина, известная дама, властительница дум двух столиц. Я заглядываю в будущее. Я занимаюсь спиритизмом. Я могу предсказать. Я вижу огромную славу. Я вижу новый путь. Я вижу толпы поклонников. Я вижу радость. Я вижу овации и цветы. И я вижу счастье. Счастье, Наргиз. Я вижу. И да будет так. И самое главное это любовь! Обожаю тебя. Обожаю. Звезда. Моя любимая, я поздравляю тебя с твоим днем. Что сказать? Кайфа и драйва. А любовь, наша любовь, у тебя и так есть. И мы тебя в ней искупаем в океане любви. Вау! Обожаю. Моя, с днем рождения. Кайфа и драйва. А все остальное само приложится. А любовь, наша любовь, всегда с тобой. И мы тебя в ней искупаем. Люблю. Очень жду встречи. Люблю. Мася, привет, родная. С днем твоего рождения. Блин, пожелать тебе хочу много всего. Наверное, самое главное, чтобы ты была в гармонии с собой, с своим творчеством. Что все, что ты задумала, все твои планы сбылись обязательно. А мы тебя любим. И поздравляем. Масяня! С днем рождения, кукла! Я тебя обожаю. Я желаю тебе всего самого-самого-самого наилучшего, чтобы все твои перемены были такими крутыми, невероятными и только в плюс. Только вперед! Мы тебя любим! С днем рождения! Дорогой мой Наргизон, поздравляю тебя с днем рождения. Сегодня вокруг тебя будет много людей, которых ты, скорее всего, хочешь обнять, потому что это день рождения. Я хочу поздравить тебя от нас с Олей, от семьи Луговских, пожелать тебе просто самого наибольшущего успеха, потому что то, что ты делаешь и будешь делать, это уже должно стать какой-то отправной точкой твоей новой жизни, счастливой,
успешной и востребованной, надеюсь, и должно быть, конечно, финансово. Любим тебя. Пусть у тебя все будет хорошо. Видишь, у меня голова просто кругом идет, когда думаю о тебе. Люблю тебя. Давай, моя сладкая, вперед. Дорогая моя Наргизушка, с днем рождения тебя. Драйва, силы духа, чтобы ты могла парить над землей и покорять сердца землян своей красотой, добротой и талантом. Я тебя люблю бесконечно. С днем рождения! Ура! Ура! Дорогая Наргизушка, мы тебя поздравляем с очередным 20-летием. 18-летием. А, 18, да. Нет, ты ошибся, 18. Ладно, 19-летием. Да. Да, все-таки достигла многого. 18 еще такого не достигает, а в 19 уже в самый раз. Мы тебе хотим пожелать, чтобы ты всегда оставалась такой безбашенной зажигалкой, чтобы все твои начинания получили мощнейший успех, чтобы в новом, так сказать, свободном витке твоего творчество, свободно. Всех по-бедюнскому. Да, да. От свободным от всяких ненужных тебе людей ты стала просто звездищей. Так она и так звездища, а так она стала мега-звездищей. Мега-звездищей. Нет, слово звездище плохое, но рифмуется плохо. В общем, любим мы тебя. Очень. Да. Вот прям вот все. Вот так. Вот так. Да. Обнимачим, целуем и пищим. Да, пищать мы здесь не будем, потому что здесь злая охрана и могут побить. Поэтому мы. В общем, мы тебе. Нет писки. Нет писки. Вот. Целуем тебя всячески. Вот. Наргиз, звезда моя! С Новым годом! Твоим годом! С днем рождения, бэби! Happy birthday! Как говорят у нас в Америке. Happy birthday, моя родная! Желаю тебе творческих успехов, чтобы все у тебя было, блин, в лучшем виде, так, как ты хотела, так, как ты мечтала. Более того, ко мне присоединяются мои brothers. Леня, мой VP! Наргиза, Джана! С днем рождения тебя. Бруклин помнит тебя. Бруклин любит тебя. Бруклин тебя, естественно, уважает. И ждет тебя. Каждый раз ты здесь для нас событие. Днем рождения, Джана. Дай Бог тебе здоровья, дай Бог тебе кайфа, дай Бог тебе творческих успехов. Всего самого лучшего. Ай, красавец вообще. У нас еще есть проспект. Проспекты слишком много слов не имеют. Но я все же предоставлю ему такую возможность. Скажи, уважаемый. Скажи, до слез, мать. Желаю творческих узбеков. Творческих узбеков. Счастья, здоровья. И приезжай поскорее, да? Мы скучаем. Мы, между прочим, тебя ждали на наш юбилей. Но у нас будет еще 16 лет, 17 лет, 18 лет, 20 лет. Наргиз, we love you. Happy birthday, моя родная. You know, my personal... Love to you, baby. Наргизыч, любимая моя, я тебя поздравляю с днем рождения. Ты самая хорошая. Вот то, что ты сделала для меня в последнее время, правда, меня очень сильно порадовало. Ты молодец, ты самая ауенная. Я тебя люблю, пусть у тебя будет все-все-все хорошо. Ты знаешь, о чем я говорю, вообще все, все. Вот лучше, чем у всех. Ты мне очень дорога. Как человек, не как даже музыкант, как человек. Все остальное не имеет значения. Я тебя люблю. Наргизик, дорогая моя любимая, я тебя поздравляю с днем рождения. Желаю тебе счастья, желаю тебе много любви. И, конечно, чтобы всегда твои близкие были рядом с тобой, были твоей поддержкой. Ну и, конечно, много-много-много еще творчества. И чтобы ты купалась в нем. Саргиз, дорогая, здорово. Я тут сказал, что хочу тебя с днем рождения поздравить. Я не один, нас уже двое. Мы тебя хотим поздравить с днем рождения. Сейчас мы тебе что-то скажем. Это Саргиз. Наргиз, с
днем рождения. Вы прекрасная, чудесная, лучезарная женщина. Вы дарите радость всей стране. Я вам говорю это как пиарщик, как человек, который каждый день через каналы коммуникации общается с миллионами людей. Я это вам говорю, вы прекрасна. И вы гордость нашей страны. С днем рождения! А я сейчас еще свой отдельный запишу видеоклип. С днем рождения, моя любовь. Верю в тебя. Знаю, что у тебя все получится, потому что ты просто мощнейшая, ты сильнейшая, ты лучшая. Ты великая. Люблю. С днем рождения. Дорогая моя Наргизочка, поздравляю тебя с днем рождения, с твоим личным Новым годом. Пусть новый виток вокруг солнца принесет тебе крепкого здоровья, сохранит любовь, счастье, одарит тебя соболиными мехами, енотовыми тапочками. Пусть пуховая перина ждет тебя в каждом отеле мира. Путешествуй, мечтай, люби, твори и помни, что ты снова рок-звезда, и ты свободная. Люблю, обнимаю. Моя дорогая Наргиз, я очень хочу, чтобы в тебе никогда не засыпала способность удивляться. А проснулась, удивилась. Классный день. Пошла записывать в студию, удивилась тому, какие классные с тобой работают ребята. А вышла на сцену, и диву далась от того, как здорово сегодня тебя прет и как бы звучит твой голос. Вообще удивление, мне кажется, всегда дает в жизни драйва, потому что когда тебя уже ничего не удивляет и тебе ничего не интересно, у нас идет под откос любовь, карьера, вообще какие-то хотелки и желания на нуле. В общем, ничего не интересно. Я очень тебе желаю, чтобы не было и дня, чтобы ты чему-нибудь да не удивилась. Я очень-очень удивилась, когда познакомилась с тобой. Ты прекраснейшая. Прекраснейший. Почему у меня заплетается язык? Я еще вроде не пила за твое здоровье. Ё-моё, я за рулем. Ты прекраснейший человек. И, ты знаешь, вот для меня самое сексуальное качество человека – это его талант. Так вот, тебя можно хотеть каждую минуту. Я надеюсь, ты сейчас одна это смотришь, да, и никого рядом нет, и меня все правильно поняли. Дорогая моя, с днем рождения! Любимая, с днем рождения! Будь, пожалуйста, счастлива! Сил, энергии, творческих успехов, любви и верных людей рядом, и, конечно, красивых глаз! Мы тебя любим! Сама была красивая, чтобы была счастливая. Я всегда рядом. Люблю, уважаю, целую. Спасибо. Happy birthday, mommy. I love you.
Hey, lady, how you doing? Happy, happy birthday. Listen, going back, I know we had a lot of ups and downs, but we always made it through, and our friendship is going to make it through in the future, so I know that for sure. And you gave me the greatest gift that I've ever had in my life, our little baby daughter, Layla. So that's an incredible thing. And you know what I always say, if you love somebody truly, you'll never stop loving them. And I'll never stop loving you. So you'll always be remembered, no matter how old I am, no matter how far you are. You'll always be my Nargis mommy, Balzano. Happy, happy birthday. I wish you all the best, okay? Take care of yourself. Don't work too hard. Bye. Но ты проснулась ранним утром в целом, как всегда. И точно знаю, где ты родилась, а и когда. И как-то тело вроде то, да и харизма вроде то. Но осознание накрыло, как волна. Снова знаю, рок-звезда, да, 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 да. И снова ты свободная. Ты снова там, а рок-звезда, да, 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 да. И снова ты свободная. И снова ты свободная. Наргиз, с днем рождения, ты свободная. Вот за это и выпьем. Жоник, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе новых побед, хороших песен, нескончаемого тура не только по Вологде и по Кирову, но и по далеким-далеким странам, которым ты еще не была. С днем рождения тебя, роднулечка. Мы тебя все любим, Саид Карим, Шахризот, все-все мои детки, имам, все тебя любят и все тебе желают только удачи. Happy birthday, mom. Happy birthday, Наргиз. We love you. Love you. Дорогая Наргиз, мы нашим театром были на твоих замечательных выступлениях и слышали замечательный твой голос, твою музыку, которая идет из сердца. И приглашаем тебя к нам с 4 по 10 ноября в Дом музыки на наши спектакли, в которых тоже есть музыка, правда, чуть-чуть мяу-мяу, фур-фур. И с днем рождения! Наргиз, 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 ты великолепна! Спасибо тебе большое, спасибо, спасибо, что ты даешь нам шанс выступать вместе с тобой на одной сцене. С днем рождения! С днем рождения! И Хуба-Буба Бэнд. Духовые. Ду-би-ду-би-ду. Дымовые. Перкашен. И раз, и два, и раз, и два, три. Моя любимая королева мать, я так люблю тебя обнимать. И как ты с днем рождения. Погоду и на падающую с неба воду ничто тебе не сможет помешать, потому что ты королева мать. Стопай, не подключайся, стопай, не подключайся, потому что не забудь, что купила тебя. Все? Сделай. Наргиз, с днем рождения, моя хорошая. Я поздравляю тебя, желаю тебе огромных творческих успехов, большого здоровья, чтобы все твои близкие и родные тебя всегда поддерживали. Мы, твои друзья, тоже тебя всегда поддержим.
просто, ты невозможно крутая женщина. Я тебя очень-очень сильно люблю. С днем рождения. Привет, Наргиз. Я предлагаю нам отправиться в небольшое путешествие. Пожалуй, начнем с самого начала. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends. Фак, стоп, стоп, ну нет, не с такого далекого начала. Нам нужно начать с нашего общего начала. Я Наргиз Закирова, мне 42 года. 4 года первый раз вступив на сцену, я поняла, что это моя жизнь. Я себе желаю быть самой собой прежде всего. Когда тебе зритель верит, это настоящий успех. Time, I need time to win back your love again. Когда я первый раз увидела Наргиз, я офигела. Бешеные какие-то эмоции, это была бомба. Первое впечатление – это то, что она взорвет этот сезон. Эта женщина сейчас всех порвет просто нахер. Немножечко непонимание того, что происходит, и это было безумно круто. Я про себя подумала, вау, это просто что-то невероятное. Так, это все замечательно, конечно. А сейчас мы послушаем комплименты. Больше всего Наргиз мне нравится, наверное, искренностью и то, как она подает себя на сцене. Вот это то, наверное, что у Наргиз не отнять. Она всегда будет такой, какая она есть и в жизни, и на сцене. Наргиз, она полна драйва, полна энергии, полна рока, полна какого-то огня и полнейшего сумасшествия. Но при всем при этом она безумно милая, добрая, нежная женщина, которая таит в себе необъятную, огромную, нереальную вселенную и всю без остатка отдает себя нам. Она несет в себе все те качества, которые я ищу, люблю и ценю в людях. Наргиз для меня очень важный человек. Это человек, умеющий любить, безумно талантливый и добрый. Меня в ней привлекла харизма, ее этот необычный образ, который я увидела. Ее сила воли, целеустремленность. Литературный вкус и, наверное, интеллектуальность. Как Наргиз повлияла на твою жизнь? Ну, я думаю, в первую очередь, что я обрела благодаря ей, это люди. Люди, которых я могу назвать своей второй семьей, это наргизовцы. Они стали мне, вот, наверное, самыми родными людьми. Я стала больше любить жизнь. Безумные, просто сумасшедшие поездки по концертам в другие города. Я стала более открытой. Путешествую, а это была моя мечта. Интересно, а какое самое незабываемое событие, связанное с Наргиз? Однажды я сбежала из лагеря на вечерину Наргиз. Мой самый первый концерт. Когда я ее увидела, услышала вживую, смогла просто прикоснуться и обнять. У меня было такое ощущение, что просто моя нижняя челюсть упала ко мне на коленки, и все полтора часа я просидела в таком состоянии. Я радовалась, наверное, как самый счастливый человек на этом мире. Это было действительно чем-то интересным, чем-то новым. Я смогла получить столько теплоты, безбашенной энергетики, которая даже после вечерины заряжала последующие дни. Когда я зачитала ей стих, я никогда не забуду ее вот этот вот невероятный взгляд. Когда Наргиз меня на концерте позвала петь. А сейчас, в твой день рождения, мы хотим наговорить тебе кучу приятностей. Солнышко наше любимое, сегодня мы поздравляем тебя с днем рождения и хочется пожелать тебе безумных творческих успехов. Никогда не останавливайся на достигнутом, расти, покоряй новые вершины и просто, пожалуйста, будь всегда с нами. Я вам желаю, чтобы все было по рок-н-роллу, чтобы всякие гондоны не попадались на пути. Я бы хотела пожелать тебе оставаться такой же красоткой, такой же прекрасной, мегапозитивной рок-звездой. Чтобы у вас было больше встреч с семьей. Побольше классных альбомов. Чтобы каждый день, каждый момент был наполнен радостью. Чтобы все, что вы задумали, обязательно осуществилось, мечты сбылись, идеи реализовались, а цели были достигнуты. И чтоб хуй всегда стоял, блядь! Привет, я тот самый закадровый войс.
Хочу сказать, что во мне сегодняшней есть неотъемлемая часть тебя. Ты научила меня рисковать и всегда добиваться своего. Разъеби, наконец, этот шоу-биз. Будь рядом с нами, а я всегда буду рядом. Я всегда рядом. Я всегда рядом с тобой. Навсегда рядом. Всегда рядом. Я всегда буду рядом с тобой. Всегда рядом с тобой. Наргиз, все эти люди — лишь маленькая часть тех жизней, которые ты изменила. Ты даешь нам энергию, силы, вдохновляешь, учишь, делаешь нас лучше. С днем рождения, наша рок-стар! Разъеби, наконец, этот шоу-биз. Можно материться? А похуй, это же мое видео. Может быть, котов поставить в кадр? А, Полина нам уже показала свою киску. Вова, выйди на кухню, ты шумишь! Вова, ты дышишь! Громко! Чтобы все было просто заебись, блядь.